Я втікала із е, Західної України, бо, тому що наступали радянські війська вже по двох тижнях війни. І вони зустрілися з групою людей, які втікали від нацистів. А ті їм казали, що втікайте туди, бо там нацисти, а ті їм казали, що втікайте туди, бо там йдуть радянські війська. І дуже народ потрапив у велике таке, таке, жарнува страшної війни і страшної трагедії, в яких перемололо не тільки польських офіцерів, не тільки. Українців, не тільки звичайних громадян, але особливість катинської трагедії в тому, що в польській армії воювали в складі офіцерського корпусу багато грузинів, які боролися за незалежність Польщі, які також потрапили у табори і були розстріляні. З нами сьогодні є представник грузинського народу Блонті, який сьогодні виконує король помічника мера. Я би хотів надати йому слово, щоб він розказав, яке бачення сьогодні у Грузинів є цієї події, про яку ми сьогодні говоримо і початку Другої світової. Как мене пригласили на этом, я довго думав виступити з яким словом виступити мені. і все-таки вирішився виступити перед вами. Розкажи о том. что сегодня чувствует грузинский народ, как он видит все события, как он переосмысливает свою историю. Мы знаем, что в истории э, любого народа есть э, как великие герои, которые сражались за его независимость, которые делали дело государственное, которые защищали <как> свой народ, но также есть люди, которые предавали его которые изменяли его ценности. Вот таким человеком в истории грузинской оказался Иосиф Висорин Сталин. К сожалению, он стал не только грузинской частью истории, не только даже российской, а и украинской, и всего постсоветского пространства, всех народов постсоветского пространства. И сегодня... Все грузинское население, все люди сегодня действительно скорбят по жертвам не только Катынской трагедии, не только Катынь, но и всех остальных жертвам сталинского режима. Потому что Советский Союз уничтожил не просто польских офицеров на Катыни, и не просто грузинских офицеров и украинских офицеров, а он уничтожал интеллектуальное будущее наших стран. Советский Союз и во главе его Иосиф уничтожал то, чем должны были жить наши народы, то, что составляло исконную нашу часть, нашу гордость, наш героизм. В Грузии были расстреляны десятками тысяч грузинских офицеров, которые должны были сражаться за независимость Грузии, которые видели Грузию независимой, так же как и в Украине, так же как и в Польше. Катынь это часть нашей с вами трагической истории. Часть борьбы народа за свободу. Потому что эта борьба, как и польских офицеров, которые являлись стержнем польского народа, стержнем польской независимости. Также и были сотни офицеров, которые были стержнем нашей в вами независимости. И вот их уничтожал Советский Союз. И эта борьба была за свободу нашей с вами родин, за общую свободу от Великой Империи, которая в течение последних десятков, даже сотен лет хочет отнять у нас независимость, хочет отнять у нас ту национальную гордость, которая в, великой, в великом количестве есть и у грузин, и у украинцев, и у других народов постсоветского пространства. И сегодня. Также на Украине объявлена великая война против свободы. Не против только свободы украинского народа, как и дела, не только борьбой против польского народа. Это борьба против свободы людей. И я приведу слова экс-президента Грузии, с которым я работал в течение последних двух лет в Саакашвили, в Киеве. В Украине сегодня решается не только судьба Украины, но его и всего свободного мира. И наше с вами теперь дело, на какой стороне мы будем стоять. Я уверен, что мы будем стоять на стороне свободы и вместе сражаться за ценность свободы в наших странах. Огромное спасибо.